когда все подключатся, и мы с вами продолжим. Точнее, начнем нашу презентацию, наш вебинар. Всем ли хорошо меня слышно? Может быть, есть какие-то пожелания? Что-то мы подкрутим, подвертим перед началом вебинара. Ну, давайте начнем потихонечку, да, я начну рассказывать о нас, о нашей компании, обо мне в частности, да. Меня зовут Агапов Владислав, я являюсь генеральным директором компании «Ваш дом». Мы на рынке с 2014 года, то есть в том составе, в котором сейчас мы работаем. Основная наша специализация – это работа по ремонту квартир в городе Санкт-Петербург. Ну, сейчас мы еще работаем не только в Санкт-Петербурге, но и в Краснодаре, но это некая отдельная тема, которую сейчас затрагивать пока не готов. Вот, в принципе, на рынке мы достаточно давно, специфику знаем достаточно хорошо и имеем богатый опыт работы в этой сфере. Поэтому хотел бы рассказать некоторые принципы, скажем так, нашей работы, да, то есть по каким критериям, не критериям, скажем так, ну, назовем их принципами, да, как мы работаем. То есть мы обязательно заключаем договор с заказчиком, по которому будет 3 года гарантия на выполненные работы. У нас поэтапная оплата работ, согласно план-графику работ, который мы составляем перед началом работ. Вот, используем в своем штате специалистов высокого уровня, то есть не стремимся к какой-то дешевой, там, непонятной рабочей силы, да, то есть у нас есть задача выполнять все-таки хороший, качественный ремонт и, скажем так, держать марку в этом направлении. Вот, поэтому не используем в то же время таких вот специалистов общего профиля, да, которые и электрики, и сантехники, и он там и плитку кладет, и, не знаю, там и стены штукатурит. То есть, как бы, каждый специалист, у нас позиция такая, что каждый специалист, он должен заниматься своим делом, да, и не распыляться на все возможные сферы, лишь бы там денег заработать, сделать некачественно. Этот процесс, этот, скажем так, данный подход к делу нас не очень устраивает, поэтому мы стараемся придерживаться вот такого направления, что каждый занимается своим делом. Плиточник кладет плитку, электрик делает электрику, сантехник делает сантехнику. Соответственно, прораб, который закрепляется на объекте, он, собственно говоря, следит и контролирует каждый этап работ, отчитываемся перед заказчиком о ходе работ. У нас очень богатый опыт работы с иногородними заказчиками, которые находятся там. Вот у нас есть заказчик из Калининграда, не так давно был. Наверное, вот перед самой пандемией мы закончили его квартиру. У нас были заказчики с Екатеринбурга. У нас даже была заказчица из Норвегии, которая вообще, в принципе, не могла присутствовать на выполнении вообще по ходу ремонта. Мы выполняли все удаленно от начала, от разработки дизайн-проекта, и мы только ключи ее тут тоже вот успели отдать, и даже не лично ей, а ее родственнице, потому как вот началась эта пандемия, да, то есть, вот, поэтому богатый опыт и в этом вопросе. Ну, собственно говоря, тема нашего вебинара сегодня все-таки работа в новых реалиях, да, все-таки вот случились всевозможные события, мы их комментировать не будем.
все-таки прежде всего у нас сейчас разговор о том, скажем так, о последствиях данной ситуации, да, то есть у многих производителей сложилась ситуация, когда они выходят с нашего рынка, да, и создается впечатление, что выполнять ремонтные работы становится прям, скажем так, не то чтобы невыгодно, а задаешься вопросом, как же, в принципе, это возможно делать. Мы немножко разберем сейчас вариант, да, вот сейчас должна включиться презентация в этом вопросе, что, как бы сейчас правильно вам сказать, да, то есть когда мы изменяли проект, уже выполненный, да, другими коллегами, то есть человек приходил с такой, как бы, скажем так, проблемой к нам, что он не мог реализовать тот проект, который мы сделали наши, как бы, скажем, назовем это коллегами по цеху, да, то есть не хватало бюджетов, у него не хватало уже и терпения, да, то есть уже шло первое разочарование после полученного проекта, то есть он вроде как, давая небольшие подробности, да, то есть человек обозначил сумму, в которую бы он хотел уложиться по ремонту. По итогу выполнения дизайн-проекта и предварительных расчетов данная сумма была увеличена в 2 раза, то есть бюджет превышался в 2 раза. Он понимает, что этот бюджет ему ни при каких обстоятельствах не вытянуть, да, он говорит о том, что давайте как-то снижать, давайте как-то думать. Ну, вот с теми, кем он сотрудничал до нас, снизили этот бюджет, ну, где-то там, ну, скажем так, если бюджет был заложен 2 миллиона, то ему первоначально посчитали 4, далее он после еще одного перерасчета ему посчитали 3 миллиона. Это вот как раз на слайдах можно увидеть, да, что у нас есть, грубо говоря, 40 квадратных метров квартира, однокомнатная, небольшая. Не будем как бы вдаваться, что это за жилой комплекс, вот, но тем не менее, как бы вот такая ситуация возникла, да, и заказчик просто начал искать какие-то другие альтернативные варианты. После этого, ну, как бы так сложилось, что он вышел на меня с помощью, там, скорее всего, по-моему, даже рекламы какой-то обычной. То есть это не даже по сарафанному радио, скажем так. Вот, мы с ним поговорили, я сделал предварительные расчеты, которые, в принципе, конечно же, глядя на тот проект, который ему там накрутили, навертели, да, конечно, получалась космическая сумма, вот. И с его стороны прозвучало такое пожелание, что давайте придумаем что-то, что можно было бы заменить, не потеряв в качестве, не потеряв там во внешнем виде, да, то есть какие-то варианты изменения в проекте. Ну, то есть концепцию оставить ту же, но, в принципе, постараться заменить этот проект на другой ассортимент материала. Мы с дизайнером проработали этот вариант, упростили схему электрики, убрали и проработали. У заказчика были принципиальные позиции в плане там потолка, да, то есть он не хотел никаких натяжных потолков, он хотел именно гипрочные. Ну, это нормальное пожелание, в принципе, у заказчиков, у них есть иногда принципиальные позиции, которые бы они не хотели, чтобы они как-то менялись, да. Вот, соответственно, мы проработали, убрали там всевозможные закарнизные пространства, которые, в общем-то, ему были не так принципиальны. Заменили декоративные панели на стенах на обои, хорошие качественные обои с рисунком. Выбрали паркетную доску российского производителя, ничем не хуже, не уступающую той итальянской паркетной доске, которая была изначально. Переработали концепцию в санузле, да, то есть полностью заменили плитку. Вот. Также на российского производителя поменяли, на фирме Эталон. Проработали кухню, также проработали ее как бы у местных компаний. Вот. И заменили межкомнатные двери
тоже на российского производителя. Профиль Doors, если быть более точным в этом вопросе. Соответственно, тем самым мы все это сделали намного экономичней, сделали это в тот бюджет, на который рассчитывал заказчик. Он прям был удивлен, что все-таки такое возможно, потому что, честно говоря, у него уже веры в этот вопрос оставалось достаточно мало, потому что скажем так, не каждый дизайнер будет переделывать проект под себя. Соответственно, тут как раз получается яркий такой пример, когда мы воспользовались как раз в большинстве своем, на 95% был российский производитель. Это говорит о том, что в принципе сейчас, да, когда достаточно много производителей уходит с рынка, наш производитель, в общем-то, занимает эти ниши, да, выпуская продукцию, расширяя ассортимент. На самом деле, если у кого-то сложилось впечатление, что наши производители это плохо, то хотелось бы сказать об обратном. Это достаточно интересные производители с современным подходом, с современным, хорошим, пускай импортным, скажем так, оборудованием, но которое завезено уже давным-давно и работает на нашем рынке, и они его только модернизируют, доделывают, и оно у них работает и производит качественный материал. Это что касается плитки, что касается дверей межкомнатных, да и не только межкомнатные, да, двери, также и текстиль, и также и обои, в общем-то, все, что связано с ремонтом квартир. Вот, соответственно, данные моменты прорабатываются, и сейчас мы получаем от наших производителей достаточно много сообщений о том, что, в принципе, все как работало, так и работает. Типа, давайте размещать заказы, давайте работать. Поэтому призываю всех, кто собрался делать ремонт, не откладывать это в долгий ящик, не откладывать это на потом, потому что мы, скажем так, нет смысла ждать чего-то, да, потому что, в принципе, все, что необходимое нужно для выполнения ремонтных работ, сейчас на рынке есть. Да, возможно, можно оговориться, что если какие-то есть заказные позиции у производителей, да, то по срокам возможно, что потребуется какое-то время на изготовление. Но это, в принципе, нормальная практика для каких-то заказных позиций. Это не важно, когда это были с иностранными компаниями, что это было сейчас без них. То есть, в принципе, это нормальная практика, когда есть определенные сдвиги по срокам, но они всегда обсуждаемые, и в любом случае дизайнер все прорабатывает заранее, поэтому вы, в принципе, все равно будете, скажем так, заказы делать и размещать их заранее. Соответственно, больших сдвигов по срокам мы, в принципе, не ожидаем. Вот, так что, если есть какие-то вопросы на данном этапе, давайте попробуем на них поотвечать, я готов их прослушать. Так, я так понял, что пока вопросов нету. Хотелось бы объявить, что всем участникам данного вебинара мы предоставим дополнительные скидки при заключении договора с нами на разработку дизайна проекта с последующим заключением договора на выполнение ремонтно-строительных работ на ваших объектах. Также хотелось бы показать определенные выполненные работы нами. Все они, в принципе, сделаны по нашим дизайн-проектам. Хочу особое внимание обратить также на жилой комплекс «Монодом». Как раз заказчик был из города Калининград, которая оказалась в похожей ситуации, чем, собственно говоря, то, что я сейчас вам и рассказывал, да, когда человек оказался тоже в такой же ситуации, когда дизайнер полностью перерабатывала
дизайн-проект, мы пытались старались вписаться вот в этот бюджеты, которые хотел заказчик уложиться. У нас, в принципе, все это получилось. Мы как раз успели это еще даже, опять же, повторюсь, до пандемии. Вот. Поэтому есть такой хороший, богатый опыт. То есть даже для иногородних людей с, скажем так, не до конца проработанными дизайн-проектами, да, которые под реализацию они не готовы их брать, мы вот даже такой опыт уже имеем. Вот. Также есть вот остальные наши виды работ, наши примеры работ, которые мы выполняли по нашим дизайн-проектам. Так, у Алексея появился вопрос, мне вот тут сообщают, да, давайте подключайте, пообщаемся. Да, день Влад, чтобы понять, вот как мне понять стоимость задания? Вот у меня нет дизайн-проекта, есть новостройка. Как мне понять, сколько она стоить будет ремонт, с учетом материалов и работ, если нет дизайн-проекта? Ну, то есть все равно придется составлять некое техническое задание. Спасибо за ваш вопрос, да. То есть в любом случае нам надо будет понимать, что вы хотите, да, чтобы вы выразили все свои пожелания по этому вопросу. Далее, ну, скажем так, есть средняя цена вопроса хорошего, качественного ремонта, она идет порядка от 12,5 тысяч рублей за квадратный метр. Это стоимость работ. То есть к этому у вас еще есть несколько статей расхода, то есть это у нас черновые материалы, то есть мы должны будем примерно ориентироваться, но с учетом всех вот повышений, которые произошли еще даже до всех этих событий, да, которые сейчас в нашем мире творятся, то, ну, я думаю, что вместе с черновыми материалами можете рассчитывать где-то 18-20 тысяч рублей, это уже с черновым материалом. Чистовой материал, ну, это достаточно специфическая вещь, скажем так, да, ее необходимо подбирать, то есть плитка у нас может стоить 2000 рублей за квадратный метр, может стоить там, 10 тысяч рублей за квадратный метр, тут надо смотреть, подсчитывать, то есть, ну, основную сумму я вам, в принципе, уже озвучил. Влад, такой вопрос, вот как составляется техническое задание, и вот вы говорите удаленная работа, вот я нахожусь в городе Томске, и ремонт я планирую делать здесь. Вот как вы можете с этим помочь? Или вы только делаете в своем городе? Нет, ну, а вы в Томске хотите, чтобы мы вам сделали ремонт? Или у вас Ну, есть... я не знаю, в каком городе делаете, на самом деле. Вы просто пишете, что удаленная работа у вас была какая-то. Ну, у нас мы в основном работаем сейчас в Санкт-Петербурге и Краснодарском крае. До Томска пока еще не добирались. Ага. То есть, если, условно говоря, я был бы в Краснодарском крае или в Петербурге, то каким образом наша с вами работа была бы строилась? Ну, в принципе, наша работа строится обычно, если у вас здесь есть какой-то представитель, который может хотя бы квартиру принять, да, то это хорошо. Если такого представителя нет, то, в принципе, ну, в общем-то, вам будет необходимо со своей управляющей, ну, там, застройщиком, кто вам будет должен передать ключи, да, вам необходимо утрясти моменты юридического оформления, что мы у вас ее принимаем, да, за вас принимаем, являемся вашими представителями там, в Санкт-Петербурге или там, в Краснодарском крае. Вот, соответственно, мы ее принимаем, выдаем вам замечания, там, определяем, насколько они серьезные, да, у застройщика. Ну, сейчас это достаточно такое редкое явление, когда что-то серьезное застройщик косячит. Они, скажем так, застройщики все нацелены на то, чтобы все-таки сдавать квартиры без лишних проволочек, которые могли быть ранее по срокам. Вот. Соответственно, после этого мы с вами определяем техническое задание, ну, там вопрос уже определенных переговоров, да, с вами, что вы хотите, под какие задачи вы, скажем так, этот там, объект недвижимости приобретен, да, то есть, там, может быть, это бывает, квартира приобретает под сдачу, это будет какой-то эконом вариант, кто-то под себя делает, поэтому тут надо разговаривать, скажем так, определять это техническое задание. То есть правильно понимаю, что нужно сначала квартиру посмотреть, составить техническое задание, а потом уже будет известна стоимость? Ну,
Порядок цен я вам озвучил, да, он такой общий, да, ну, скажем так, конечно, после того, как мы с вами, там, с вами или без вас мы побываем на объекте, определим техническое задание, да, определим хотя бы там планировку, понимание, что мы хотим, что вы хотите получить по итогу ремонта, да, мы с вами уже можем составить более такую, скажем так, четкую смету, по которой мы будем с вами двигаться. Проекту, вот если я планировку, дизайн проект направлю, возможно ли стоимость посчитать? Ну, дизайн-проект у нас чаще всего идет в подарок, не чаще, а в принципе в подарок, поэтому, в общем-то, дизайн-проект вам так будем делать, как бы по умолчанию. Он, ну, конечно, когда он есть, его наличие снимает очень многие там вопросы недопонимания, которые могут возникать во время ремонтных работ. Это все равно стрессовая ситуация, да, связанная с достаточно серьезными суммами все равно. Поэтому, конечно, хотя бы там, может быть, не большой развернутый дизайн-проект, но хотя бы какую-то техническую часть, техническую составляющую, конечно, хотелось бы, чтобы у заказчика была. Ее лучше, конечно, составить. В любом случае, неважно, будете вы со мной работать или с какой-то другой компанией, я вам просто советую, что обязательно ее делать, ну, хотя бы минимально. Ну, спрашиваю, я в последнее время начал интересоваться ремонтом квартиры, оставлял заявки, мне обещают на сайтах рассчитать стоимость, Мгм. а по факту говорят, вот надо приехать только померить, тогда, когда скажут стоимость. И я не понимаю, как мне, кого мне выбрать, условно говоря, чтобы не тратить свое время лишний Ну, раз. как выбрать бригаду, у нас вот есть чек-лист, вы можете в нем еще почитать информацию, но действительно я могу тут, как, своих коллег по цеху поддержать, потому что очень сложно рассчитать четкую стоимость ремонта, да, потому что параметров, по которым эта стоимость измеряется, да, и она формирует итоговую стоимость ремонта, этих параметров очень много. То есть, ну, там, если там, не знаю, вдаваться, понимаете, можно просто положить ламинат на пол, да, а можно положить паркетную доску на клею, да, или какой-то там паркет положить там, штучный. Поэтому это три разные работы, да, то есть по стоимости. Вот, соответственно, можно стены делать там, не знаю, под обои, а можно под декоративную дорогую итальянскую штукатурку. Это тоже вот, ну, две разные вещи, да, и в плане работы, и затратности по стоимости. Поэтому, конечно, и я вам так четко тоже не могу сейчас сказать. Надо определять. Ну, скажем так, все зависит и от площади квартиры, все зависит и от технического задания, да, или от дизайн-проекта, насколько он сложный. Там уже можно провести подсчеты более точные. В любом случае, Да, Влад, да, вам в любом случае нужно хотелось будет бы от меня услышать, доверять. Да. можно вопрос? Да, да. Вот можно ли от вас услышать, как выбрать компанию по ремонту квартиры? Ну или бригаду там, чтобы не прогадать. Ну, наверное, так четко посоветовать. Сейчас постараюсь вам кратко это изложить. Достаточно много там, опять же, да, пунктов, по которым вы должны определить для себя, да, то есть, ну, заключает ли фирма договор, да, будет ли она работать по договору. Очень сейчас достаточно большая практика, когда люди обозначают, вот не расписывают подробную смету, да, вот коллеги делают иногда, что пишут, вот, или говорят, там, заключают с вами некий договор и говорят, все, что вы сказали, будет стоить там, ну, условно, там 10 тысяч рублей квадратный метр. Да, а в любом случае есть какие-то доп. Работы, при которых, ну, они возникают во время выполнения работы, они возникают всегда, да, в какой-то там большей или меньшей степени. Вот как их в этом случае тогда оценивать, да, или как там вот задаваться таким вопросом. Поэтому обязательно у вас должен быть договор, достаточно, вы его почитайте, обязательно проверьте, да, должна быть четкая смета, в которой четко прописана номенклатура работ, что данная бригада, да, или там данная фирма собирается делать у вас на объекте. То есть, если у вас есть наличие этих, давайте возьмем все-таки, да, что вы делаете хотя бы минимальный дизайн-проект, да, как-то выражаете свое технические пожелания по проекту, по объекту, да, в некий дизайн-проект. По нему вы его можете разослать, там, допустим, нескольким компаниям. По идее, вы должны
получить, ну, допустим, там я не сторонник, чтобы заказчик выбирал между компаний, когда их больше 5, да, там оптимально вообще 3-4 компании, 5 это уже перебор. Вот, соответственно, вы должны получить примерно 5 одинаковых смет. Ну, разница между ними должно быть там, не знаю, ну, там 10, там 20 тысяч рублей, в зависимости от объекта, который они считают, да, то есть это, на 100 квадратных метрах в квартире там плюс-минус 50 тысяч рублей, там я еще согласен с этим моментом. Вот, по идее, поэтому, а если вы вдруг получаете 5 предложений и там 3 из них супер дорогие, там вы понимаете, что ну какой-то космос посчитан, то есть идет такое искажение информации, да, а 2 предложения вы видите, что более-менее адекватная цена. Ну, вот с ними, наверное, начинаете общаться, попробуйте для себя определить, кто, в принципе, заинтересован, с кем вам комфортно общаться, с кем у вас складывается диалог, то есть вы видите заинтересованность фирмы, да, допустим, я сторонник не брать достаточно большого количества объектов, потому что ну, теряется подход, да, вы для нас становитесь как бы, ну, как бы есть вы или нет, мне все равно. То есть мы это тоже проходили, мы брали очень много объектов, и, в принципе, ничего хорошего на самом деле из этого у нас не получилось, кроме беготни и не успевания нигде. Поэтому мы берем, мы знаем свои мощности, да, и понимаем, что вот, ну, вот там, не знаю, там 10 объектов для нас это оптимальное количество на данный момент. Мы и берем 10. 12 мы уже не возьмем, потому что нас, ну, нам не вытянуть. Соответственно, я буду заинтересован в вашем объекте, мне будет хотеться его взять, да, если у меня есть, скажем так, мощности, чтобы его выполнить. Ну и там, если этот проект все-таки будет интересный, любому специалисту в этой области будет интересно его выполнять, как там, для, не знаю, для портфолио элементарно. Поэтому вы должны увидеть заинтересованность фирмы в выполнении, скажем так, работ на вашем объекте. Ну и договариваться по цене, просто вести переговоры. Очень многие компании, кстати говоря, сейчас пытаются зачем-то, я не знаю, для чего они это делают, начинают там снижать ценник, чтобы вот попривлекать к себе внимание, да, по итогу потом вы все равно, скажем так, придете к той цене, которая среднерыночная по рынку там Санкт-Петербурга или Краснодарского края, там, да неважно какого города. Просто есть цена, и вы должны понимать, что примерно всех должно быть примерно в этой цене. Кто-то, если сильно завышает или занижает, ну, значит, это уже люди начинают что-то, ну, как бы неправильно себя вести. Ориентироваться по итоговой цене сметы. Ну, то есть, например, сделали мне там, например, 40 квадратов новостройка, одни мне сказали, тебе будет стоить там 400 тысяч, другие сказали 450, другие 700, другие там 350. И вот как мне выбрать? Ну, если у каждого, если вот такая стоимость, и она, скажем так, близкая, да, вот вы понимаете, что вы получили 3 там примерно близких, скажем так, предложения, да, между собой, они очень близки, и, в принципе, у вас там складывается с ними, может быть, и диалог, видите, что ребята вроде нормальные, и отзывы о них нормальные, но вы посмотрите, в чем разница, да, то есть, в принципе, по идее, номенклатура выполняемых работ, она одна и та же как бы, из квартиры в квартиру, да, то, соответственно, у них в смете должна быть прописана работа, должны быть прописаны работы, может быть, в разном порядке они их там могут прописать или еще в чем-то. Но суть вы должны понять, что даже человек, который там не занимается этим профессионально, да, вы увидите, что вот есть, там, не знаю, там штукатурка, да, у одних написано там, вот она по такой-то цене, у вторых там по третьей цене, там, у третьих она там по четвертой цене, да, и можно поспрашивать уже конкретно, а почему, из чего формируется, в чем эта разница, да, то есть если вы хотите прийти все-таки к общему знаменателю, да, вот именно сравнивать одинаковые вот эти работы, которые совпадают у них, посмотреть, почему разница вот, ну, там, у одних, не знаю, там, штукатурка 250 рублей, а у других на 650 рублей. Ну, там, просто можно же задать вопрос, ребята, из чего, почему такая вот разница, почему она так у вас представлена. Пускай поясняют, пускай рассказывают, ну, как бы, послушайте, что они скажут, может быть, у них будут весомые такие доводы, по которым вы скажете, ну да, все, я понял, да, понятно, да, согласен, допустим, с вами. Может быть, они
включают в эту работу достаточно много других работ, и вы будете, да, как бы понимать, что там в эти 650 рублей входит еще куча другой работы, которая, допустим, соответствует этой цене. Понял, спасибо. Да, пожалуйста. Может быть, есть еще какие-то вопросы у кого-то? Так, ну, вроде пока вопросов нету. Еще раз хотелось бы сакцентировать ваше внимание на том, что сложившийся кризис сейчас, да, и сложившаяся ситуация по рынку, да, и выхода крупных игроков с рынка ни в коем случае не говорит о том, что необходимо откладывать, скажем так, выполнение ремонтно-строительных работ по объекту, скажем так, на потом, да, вряд ли, скажем так, это все разрешится достаточно быстро, да, и вряд ли игроки потом будут заходить обратно, и как это все сложится, мы не знаем, как, может быть, далее будет вообще ценообразование, да, складываться, да, ну, то есть сейчас оно как-то устаканилось, все более-менее успокоилось, наши производители готовы брать на себя все необходимые объемы, да, выполнения заказов, вот, стараются как бы свое оборудование настраивать на хорошую такую активную работу, поэтому призываю вас не откладывать этот вопрос, совершенно не повод, скажем так, делать это все там, в долгий ящик. Есть сейчас возможность, наоборот, может быть, даже в какой-то мере сделать все быстро, оперативно и с хорошими нашими производителями, которые абсолютно не уступают производителям европейским. Да и я думаю, что сейчас, мне кажется, европейские производители могут понять, что ну, никуда им без нашего рынка, да, все равно каким-то образом они начнут возвращаться. Это и в то же время будет хорошим подспорьем по ценообразованию. Поэтому, ну, в принципе, не вижу. Сначала я вот даже на примере, не буду говорить фирма, там испанская плитка, они сначала очень активно сказали, что нет, все, мы там не будем работать. Ну, прошло 2 недели, все, уже пришла смс о том, что нет, данный производитель пересмотрел, скажем так, подход и на рынке остался, вернул все эти склады заполнены продукцией, пожалуйста, ну, как бы, можно заказывать, можно размещать заказы на, там, на плитку испанскую, никаких проблем. Ну, давайте, может, мы немножко подождем каких-нибудь вопросов. Вот, может быть, они появятся, и готов буду ответить на них. Ну, еще раз анонсирую дополнительную скидку для участников вебинара. Можете, допустим, при общении со мной сказать, что вы участвовали, и получить ее как на разработку дизайн-проекта, да, так и на выполнение ремонтно-строительных работ. Мы вам ее обязательно предоставим. Владислав, есть вопрос по поводу ценообразования. Еще один. Подскажите, пожалуйста, если квартира маленького метража, это, соответственно, будет меньше стоимость ремонта или как это происходит? Ну, с маленькой квартирой, конечно, чем больше квартира, да, тем стоимость самого метража ремонта будет становиться меньше. Чем квартира меньше, тем стоимость именно метража, она больше. Потому что скажем так, есть нюансы с маленькими квартирами, как бы всегда возникает вопрос, вот почему она там стоит несколько дороже, чем квартиру, может быть, там в пересчете там, на 100 квадратных метров она будет стоить дороже. Да? Вот, поэтому с маленькими квартирами, да,
там цена вопроса немножко выше, нет объемов работ, там, скажем так, негде развернуться, да, негде даже там, не знаю, элементарно поэтапный такой очень жесткий поэтапный завоз материала, потому что, ну, там в квартире студии иногда бывает просто, ну, просто катастрофично не развернуться, поэтому приходится разрывать, скажем так, доставку материала, поэтому складывается немножко и такие, и по стоимости, и по доставкам немножко все получается дороже. Поэтому вот так, ну, стараемся оптимизировать и эти вопросы, чтобы заказчику это не так, скажем так, било финансово по кошельку в плане лишних, скажем так, затрат, которые он не планировал. Поэтому стараемся оптимизироваться. Не всегда получается, но стараемся. А вообще какие-то изменения есть, исходя из ситуации сложившейся, или в принципе никаких изменений по ценам, по поставкам? Вот вы говорите, что можно заменить. Есть какое-то вот радикальное что-то, что произошло, и вот дальше проблемы с ремонтом. Да, я понял, да. По нашим услугам ничего радикального не произошло. Мы зафиксировали цены до конца этого года. Вот, то есть это был приказ по фирме, что, скажем так, как данная ситуация, когда возникла, у нас все-таки есть и действующие объекты, да, есть, скажем так, объекты, с которыми мы ведем переговоры, и, надеюсь, все будущие объекты, да, у нас зафиксирована цена до конца года приказом моим по фирме, поэтому мы работаем по расценкам, которые были до этого. Данная ситуация никак, скажем так, мы посчитали, точнее, там, мною было принято решение, да, что мы фиксируем цены до конца этого года. Ну, я думаю, что если все так и останется на этом же уровне, мы данные цены оставим и далее на следующий год. Так, по ценам с нашей стороны нет, скажем так, изменений, поэтому все оставляем все как есть. До конца этого года это точно. Может быть, еще какие-то вопросы у кого-то возникли? Да, Влад. Да. Ага. Влад, когда говорю, можно? У меня эхо. Да, я вроде ничего не меняю. Слушаю вас. У меня просто... Ага, эхо. Так. Да, Влад, вопрос такой. Из понятия цель сегодняшнего вебинара, то есть зачем все это? Еще раз повторите, немножко прервалось, я так середину сначала не слышу. Хотелось бы понять цель нашего сегодняшнего вебинара. Цель нашего вебинара, ну, мне бы хотелось я постарался рассказать вам на примере, скажем так, моего опыта, да, рассказать о том, что сложившаяся ситуация, выход игроков с рынка, скажем так, ремонтно-строительного такого рынка, да, производителей, с которыми мы часто сотрудничаем, европейских, да, не является поводом для того, чтобы вы откладывали вот эти все работы. То есть можно из каких-то даже дорогих или даже не очень дорогих материалов, которые вышли с рынка, да, заменить их на наши отечественные производители, что не стоит ждать, скажем так, каких-то, может быть, что все так станет так, как раньше, да, все уже будет все время, теперь уже все будет по-другому, да, и, ну, это в любом случае не повод, скажем так, вопрос, который всех, в принципе, все равно волнует, да, там, вот если вы приобрели жилье, да, вы же понимаете, что с ним что-то надо делать, наверное, да, там, ремонтировать вы там, ну, может быть, не в вашем конкретном случае, да, но вот иногда люди
не иногда, а покупают люди себе квартиру, да, в которой планируют жить и как бы достаточно долго, поэтому сейчас создается впечатление, что не стоит вписываться, да, вот в эти во все ремонтно-строительные дела. А я хотел бы сказать о том, что наоборот не стоит это откладывать на потом. То есть лучше заняться этим сейчас, для этого все есть, и зафиксированные цены, и, допустим, что касается нашей компании, есть дополнительные какие-то скидки, да, есть дополнительные возможности использовать местных производителей, которые смогут решить все ваши задачи по ремонту вашей квартиры, например. Спасибо. Пожалуйста. Ну, в целом, в принципе, я постарался ответить. И еще Да, вопрос. Хотите сказать, что стройматериалы не будут? Да, Алексей. Я спросил, вы хотите сказать, что стройматериалы не будут дорожать? Честно говоря, в конце не очень вас услышал. Я спросил, вы хотите сказать, что стройматериалы не будут дорожать? Так, Алексей, я вас немножко начинаю двоить, вот это у меня накладывается мой голос и ваш голос одновременно. Мы можем с вами перейти в личное общение, я отвечу на все ваши вопросы. А я вот вроде бы нормально. О, ну давайте Меня попробуем. слышно? Да, давайте. Да, вы хотите сказать, что стройматериалы не будут дорожать? Ну, по последней тенденции именно стройматериалы я не вижу, чтобы дорожали. Ну, скажем Я так, понял. есть определенный возникающий дефицит иногда их, но, в принципе, производители его достаточно быстро восполняют. Ну, я могу вам по Санкт-Петербургу сейчас точно об этом сказать. Вот. По Краснодарскому краю, честно говоря, пока не анализировал. Понял, спасибо. Да, пожалуйста. Ну, если у вас есть еще какие-то будут вопросы, мы можем с вами их обсудить прямо в личном сообщении. Вы можете писать, поэтому как бы никаких проблем. Я, в общем-то, всегда на связи, всегда готов обсудить, созвониться или там пообщаться по мере поступления каких-то вопросов. Всегда на связи. Вот. Спасибо всем за внимание. Еще раз призываю не откладывать данный ремонт, получать за это дополнительные скидки и использовать местных производителей. Спасибо большое. Всем всего доброго, всем до свидания.